Всем привет! Сегодня начинаем другое, вернее, вчера начали. Сегодня я, только собрался заснять все это дело. Так что, вот, начинаем делать камин. Обыкновенный в квартире на втором этаже. Квартира сталинская. Хрущевка, Сталинка, там я не знаю каких она годов. Короче, вот. Вчера мы выложили вот основание камина будет. Это дровник. Арку выставил вчера. Ночью здесь живут две собаки здоровые. Сломали мне арку. Так что я ее восстановил. Вроде ничего не заметно. Так, дымоходы здесь. Дымоходы стандартные. Тут на этом месте когда-то стояла печь. Здесь. Вот идет дырочка. Пробили, проверили. Тяга прет. Вон еще одна. Так что, ну вот, собираем. Не знаю, что получится. Дымоход проверил. Засунул туда зеркальце. Порегулировал, посмотрел. Небо видно. Так что все нормально. Потом, ну все это идет у нас основание камина. Как бы его, ну, дровник, тут все это основание. Сам камин будет немного меньше, заужу его пойдет. Ну и, соответственно, подниму его примерно до отсюда, врежусь. И дымоход пошел в старый, да, старый дымоход. Задвижечка, все дела. Ну, а так, в принципе, все понятно. Та же грязь, тот же кирпич, все то же самое. Все то же самое, все как обычно. На этом хоп, дверка хлоп. Вечером сниму, что получилось. Обязательно всем покажу. А пока пойдем, начну действовать. Так, ну опять привет. Вечер добрый. Короче, вот такая вот штука получилась за весь день. Выложили ни много ни мало. Вот футировочку выложил из шамотного кирпича. Как бы все зуб выложил. Начал выкладывать. Еще два ряда он будет подниматься. Раз до два. И все закругляться. Потом вот здесь где-то дыра будет в стене. Ну, в районе двоечки. Цифра 2 какая-то образовалась, да? Похоже. Ну да ладно. Так. Ну и, соответственно, здесь арочка пойдет тоже на пятом ряду. 5 рядов выложим облицовочно. Вот до этого вот уровня получится. И пойдет арка. Ну, а так, прорезь специальную сделали под шампуры. Так как заказчик изъявил желание шашлыки готовить, будет готовить здесь шашлыки. Ну и все, здесь все так же, как всегда, заложим кафельной плиткой аккуратно. Ну, на этом хоп. Ножкой топ. Пока. Ну так вот же, всем привет, дорогие телезрители. И прочие смотрящие, сочувствующие, свистящие, всякие различного рода люд. Очередной день подошел к концу. Думал, выложу за 3 дня. Ничего не получается, блядь. Ну, что ж поделать-то. Вот такой Артемий, блядь. Папка, блядь, не может быстро делать, нахуй. Но зато делаю качественно. Итого получилось вот что у нас за весь день. Вот такую штуку мы выложили. То бишь за день я выложил всего вот столько. Не считая того, что половина футировки у нас уже вчера стояла. Ну, я в принципе думаю, это не сильно плохо. Потому что это тоже. Зато все аккуратненько, ровненько получилось. Вот так. Вот так. Уровень лежит, как думаешь? Четко по уровню стоит кирпич. Сейчас посмотрим. Пиздит. Вот сюда немножечко надо. Да? Чик, приподнимаем. Но, по сути, это несущественно. Это учебно-тренировочные лежат здесь. Разметочные. Тут у нас получилось все. Начали заужать.
Ну, сам портал, все вот это вот топливник, который идет. Заужаем потихонечку, все с подрезочкой. Настолько, насколько возможно, опять же. Но, я думаю, неплохо, в принципе. Все ровненько, все под 45. Тут, извините, кирпич не стал шлифовать, так как, ну, немножко не до этого. Здесь обратная сторона арки не особо красивая, но этого никто не увидит, зато топиться будет огонь. Ну и все. В принципе, тут осталось завтра пострадать совсем чуть-чуть. Немножко страданем. Ну и доделаем. Ну а пока. Хоп, стоп. Дверка, хлоп. Всем пока, пишите письма. Здравствуйте в очередной раз, ребятишки. Всем привет, пока. Шалом, гутентак и прочее, прочее, прочее. Вот, наконец собрал я камин. На улице, как видно, уже ночь. Ночь темная. Ночь темная, беловская. Ну, а камин у нас получился именно вот такой. Подальше отойду. Вот такого вот вида. Что-то темновато немножко. Попробовать включить свет. Где тут свет-то? Нету света. Дым это от сигареты. Камин вообще не дымит, слава богу. Курить вредно. Курение убивает, сразу говорю, насмерть, блядь. Некоторых вообще прям поражает, с ног человек падает, нахуй, пиздец. Все, насмерть. Ну так вот. Каминчик получился вот такой. Обложил его плиткой. Вот здесь. Аккуратненько. Задвижечка стоит. Все. Закрывается. Ну-ка, закрыл. Сразу сюда дым пошел какой-то, да? Нет, особо тоже не идет. Я там потому что зазор оставил. Технологически. Между задвижкой и стеной небольшой зазор. Чуть меньше пачки сигарет. На всякий случай, если, не дай бог, кто забудет, что потушить, зажгет камин, ой, задвинет задвижку, можно задохнуться. Не дай бог. Поэтому безопасность прежде всего. Здесь, как было сказано, сделана техническая прорезь под шампура. То бишь, вот так вот берем. Раз кирпичик сюда. Два кирпичик. Ложим сюда шампурики. Аккуратненькие. Чпок. И начинаем жарить шашлычки. Короче, все продумано настолько. Здесь не выложил плитку. Потому как плитки не хватило. Ну да ладно. Заказчик сказал, сам все это сделает, выложит. Так что ничего страшного. Ну, а так, в принципе, нормально. Дымоходы, еще раз повторюсь, были встроены. Вон я проверял, выбивал кирпичи. Что такое с видео? О, вот так. Потом заложил эту дырку, тянет нормально. Если честно, оба канала я их объединил вот здесь в один. То бишь дым идет в один и второй, потому что каналы очень узкие, 12 на 12 всего. Пришлось задействовать два. Ну, я думаю, нижний сосед не обломается. Камин тухнет, как видно, горит все, ништяк. Ну, на этом пока. До новых встреч. Пишите письма, звоните, рассказывайте, что не так, что так. Ну, в принципе, сделал по максимуму хорошо, что получилось. Всем пока.